Любить – это не мешать тебе расти. Любящий не предложит тебе кусочек торта, если ты на диете. Равно как он не потребует от тебя соответствовать его картине мира. Не пить, если он решил не пить, и жить так, как хочет он. Любить – это не играть в игры разума. Любящий не виноватит тебя и не манипулирует тобой. Он не говорит «этого не было», если ты ясно видел, что да, это было. Он не называет тебя сумасшедшим, если ты отказываешься соглашаться с его ложью. Любить – это не воевать. Любящий не подкрепляет свои аргументы личными выпадами. Он не бьет под дых, не наступает тебе на горло и не ведет тебя к гибели. Он ищет решение и готов на компромисс. Он не стремится к победе любой ценой. Любить – это не быть эгоистом. Любящий способен сопереживать и сочувствовать. Он может протянуть руку и подставить плечо. Любить – это уважать. Любящий уважает твои границы, уважает твое время, уважает твои идеи, уважает твои эмоции, уважает тебя.